Осталось от вчерашнего костра. Ночью его оставил. Вот такая вот куча. Там вот мы вещи собрали уже. 10 часов. Выдвигаемся. Это у нас будет уже официально по тропе 3-й день. А так, это у нас 6-й день. По тропе. Наш 6-й день. На местную природу, деревню. Впереди еще строится. Мы идем вперед. Минут 17 надо пройтись. Там будет поселок, кафе, замок на холме. Вот в ту сторону. Тут такая вот природа. Кстати, сзади мы прошли, была какая-то военная база, что ли. Вон вышка стоит. Что-то там. Либо какое-то учреждение военное. В общем, потихонечку идем по тропе. Продолжаем идти. Немножко подзарядились и перекусили в кафешке. Точнее, в магазине возле дороги. Я взял на 2 динара все, плюс турецкими лирами заплатил, плюс еще дали бесплатно воду с чипсами. Вот. У Энтони тоже какие-то затраты были в такой же примерно сумме. Сейчас идем потихоньку к замку. Тут такой вот вид. Замка спустимся на ночлег. По дороге в магазин надо зайти, бы не помешало. Я немного успел постопить. Нас подвез местный парнишка, работает в отеле в Мертвом море. В общем, привез он нас бесплатно к замку. Вход в замок вот, от Джул Касл стоит 3 местных динара. Вот решили раскошелиться перед окончанием нашего пути. Здесь к замку. Вот так выглядит замок за 3 JD Джордан динар. Большая история про замок. Времен Отоманской империи. Реставрация мини замка. Тут разных веков сохранился. Бронзовый век. Стиля. Пробираемся по замку. Различные вот для катапульт снаряды, камни. Византийская. Там вот Иорданская река. Как говорит экскурсовед. Самая высокая точка башни обозревает несколько районов.
No, again, here, Точки на вершине замка. Что скажете, Антон? Ваши впечатления от тропы замка? Ну, тропа, во всяком случае, вот это то, что мы прошли, я бы не сказал, что это сложнее, чем Ликийская тропа, либо красивее. Ну, свой шарм есть у Иорданской тропы. Я могу сказать, что, так понимаю, Иордания достаточно разнообразная в флоре и фауне. То есть мы ходили вчера чуть ли не по джунглям. Насколько я знаю, на север туда, на восток. Больше там пустыня. До этого каменистая получилось. Да, до этого была каменистая, то есть разнообразная природа. Интересно. Вроде страна маленькая. Разнообразие хлыщет. Да, сегодня последний у нас, наверное, ночлег в лесу. По крайней мере, по Иорданской тропе. Да. Далее уже будем стопить, скорее всего. Да, завтрашнего дня как раз на шоссе выйдем. Сегодня, наверное, уже выйдем, ну, сегодня стопить, да. Сегодня, кстати, уже я словил одну машину. Точнее, она словилась сама. Ну да. Просто мужик подъехал, сказал, типа, докуда ехать? Докуда едешь? Я говорю, вон до замка идем. Говорит, садитесь, говорит. И все, и подвез. Ленивые мы ходаки по тропам. Но времени мало, а в Иордании смотреть еще много есть чего. Так что пустыня, жди нас. Надеюсь, без скорпионов и ядовитых змей. Уж как получится. Сирия, проблем с Израилем. Ашрон, город Ашрон. Good view. Very beautiful. Thank you. Looks very good. Один. Слушай, а вот фонарик. Что он мигать начал. Вот. Вот так. Мэнди. Mandy. Мэнди. Мэнди. Какой у нас вечерний ужин в камине. Вот так Угощает вот. нас. Beautiful. Thank you. No, yeah. A beer. Вкладывает бранш. Местные свои фазенди. Иорданские.